Поцелуй, любовь. Наша Родина умирает. Темная зима пожирает наши лучшие времена года. У нашего Бога, нашего Сына, Великого Медведя, был обычай каждую зиму нарушать тишину своим ревом. И все же на 7 долгих лет он погрузился в молчание. И так лед утолщается. Наши молитвы остаются без ответа. Люди страдают. Королева послала меня на разведку, чтобы возглавить экспедицию на поиски нашего сына. Я должен связаться с нашим самым северным форпостом, Дервином Гардом. Кто там? На краю пустоши и хаоса. Голос нашего Бога был услышан в последний раз. Наше путешествие было долгим и опасным. Мертвых больше, чем живых. Мы заблудились. Мы одни. Твои приказы, князь Юрий. Топливо для костров. Дополнительный паёк для раненых. Сэр, эта экспедиция провалилась. Мы должны повернуть на юг. Возвращайся в Кислу. Но мы зашли так далеко. Мы двинулись на север. Найди Дервина Гардена. Это безумие. Мы не сможем выжить, блуждая по пустошам хаоса, как нищие. Юрий, брат. Мы не должны отказываться от своего долга. Жители Киса слева зависят от нас. Ты узнаешь мое решение к рассвету. Ее сын. Каждый день я молюсь, чтобы ты не отвечал. Это наша самая темная ночь. Неужели ты не видишь, что Кейс остался страдать? Помоги нам. Покажи мне знак. Ответь мне. И его жизнь потеряна. Сын любви, я отвечаю в трудную минуту. Ее сын, я просыпаюсь в темноте, связанной тенью. Веди меня, я могу спасти тебя. Я слаб, так что ты один услышишь мой голос. Я приведу тебя к дерзкому Богу. Твой первый шаг к тому, чтобы найти меня. Следуй за моим. Голос. Мы двигаемся на север. Воющая цитадель была моей. Многим пришлось пожертвовать. Я чувствую себя не хуже. Только сила. Через этот портал лежит. Боже мой. Я готов. Ты далеко продвинулся, мой протеже. Посмотри, каким ты стал сильным. Кто ты такой? Выйди из тени. Я тень. Беликор. Где поджог? Ах, да. Бог, который отказался от своей любви, лжет. Он привел меня сюда. Мой голос привел тебя сюда. Я говорил так, как Урса отвечал на то, чего он не хотел. Что это за обман? Твоей судьбой руководила моя рука. Обжигающие изгибы.
Я поставил твоего брата на твоем пути. Камни, чтобы заточить тебя. Почему? Потому что боги эгоистичны. Они предадут тебя, как предали меня. Я освободил тебя от этого бремени. То, что я сделал для Урса. Ты сделал это сам. Возьми то, чего желало твое сердце. Посмотри, как ты наслаждался своим темным крещением. Где он? Позволь мне показать тебе, что тебе так дорого. Скажи мне, что ты видишь? Слабость. Зверь, недостойный моей веры. О крови, пролитой во имя Его. Причина, по которой страдает Иисус. Юрий, сын Киева. Белака использует тебя для своей выгоды. Прекрати это страдание. Освободи меня. Ты можешь быть больше, чем земля. Спаси эту любовь. Возьми его силу. Возьми его. Делай то, что должен. Сын хаоса. Я отрекаюсь от тебя. Так это начинается. Ты предаешь меня. Я не умру здесь. Боги хаоса. Я лежу здесь, сломленные, отвергнутые моим богом, изгнанный Белокор. Я попробовал лишь малую толику твоей силы. Посмотри, чего я достиг. Позволь мне насладиться этим. Его любовь будет моей, и вместе мы будем служить тебе. Одари меня своей ужасной милостью.